Негативные эмоции, подавленные чувства — это то, от чего следует поскорее избавляться, или все же топливо для достижения желаемого? Я за второе. Часто наблюдаю у своих клиентов поначалу попытку избегать черный цвет, рисовать в светлых радужных тонах и желательно единорогов, тогда как порой встреча с собой и со своей силой лежит через подвальные помещения со значком молнии на двери и надписью «Не входи, а то убьет». В колоде «Космос внутри» я разместила весь спектр, где можно встретиться и со своими подвальными помещениями, и с самыми верхними инстанциями, объединив все в единое целое.